Так, значит, проблема скрипа жабо. Вот эти части прилегают неравномерно. Жабо большое, и они в этом месте и с противоположной стороны начинают тереться. Вот сейчас я подложил вот такую прокладочку. Вот у меня есть такая прокладочка сантиметровая. Шумоизоляция от прошлых машин осталась. Но на самом деле сюда подлезет любая стирательная резинка. Две штуки, раз и два. Вот эти штуки вы укладываете с этой стороны и с этой стороны. Все. И скрипа больше от жабо никакого нет. Никогда. Вот эта штучка. Всего лишь на все. Жабо у нас очень большое. Вот. Получается, что когда я погонял тут по лесам, по долам, видимо, разболталась чуть-чуть, что ли, вся эта история. Хотя все закреплено, все прокручено, все крепко. Но начинается тереть и скрипеть в этом месте. Таким образом она натягивается. Сейчас проверил по грунтовке. Без проблем. Нет скрипа, ни единого писка.